Запомни, если ты хочешь подчинить собеседника своей воле, используя технику взгляда, слегка наклони голову и зафиксируйся в правый глаз собеседника. Голова твоя наклоняется чуть-чуть налево, и фиксация взгляда в правый глаз. Затем слегка поверни голову, наклони ее вправо, и зафиксируйся в левый глаз собеседника, и задержись на какое-то время. Потом снова поверни голову и опять зафиксируйся в правый глаз. Вот тогда ты сможешь начать подчинять своей воле собеседника. И это эффективная техника, поверь.